запрошується учасник Київського Майдану, волонтер, підприємець Константин Дадаєв. Слава Україні! Сьогодні ми згадуємо з вами події трьохлітньої давності, згадуємо по-разному. Але кожен з нас має розуміти, що герої Небесної Сотні боролись не за себе, вони боролись за кожного з нас. За наших детей, за наше будущее, за будущее нашей Украины. И я хочу, чтобы каждый это понимал, понимал те события, которые происходят сейчас. Волонтеры, те участники, которые были участниками Майдана Киевского, не оставили дело Майдана, продолжают заниматься Алло. волонтерской деятельностью. Мы постоянно выезжаем на фронт. На передовую всегда передаем привет от всех нас, от всех бердянцев. И люди на фронте очень ждут этих приветов, потому что они хотят понимать, что мы верим в нашу победу, верим в то, что Украина выстоит и будет процветающей, самой лучшей страной в мире. Слава Украине!